Парк называется «Поющие фонтаны». Видишь, 60 лет. Интересно, 60 лет этому парку. Значит, построили его при Советском Союзе. Сейчас 22 минус 60, это будет 122 минус 60. Это получится 62. В 62-м году построено, да? При Советском Союзе построили этот парк. Парк поющих фонтанов. Город Пловдив. Viva.com. Почта, телеграф, телефон. Ну, все понятно. Только я не знаю, где здесь тубзик. О, а это памятник. Кому памятник? Военный клуб. А вот памятник троим героям. Герою Михайлов. Герой Михайлов. Село Разевец. Никола Костадинов. Село Мырязин. Видишь, это все местные. Героям памятник. Молодцы.